Непогода хоть и прогнозируемое природное атмосферное явление, но никогда с точностью до одного хотя бы дня невозможно знать, когда же именно это наступит и когда оно на нас нападет. Вот для того, чтобы противостоять таким явлениям, мы и занялись шпалерным выращиванием. И вот как вот эти самые шпалеры с нашими культурами противостоят вот этой непогоде, мы сейчас и посмотрим. Вот он, фронт подошел. Обещанный МЧС. На ногах устоять при порывах слова. Наверное, ничего и не слышно, что я даже говорю. Ох, как здорово. Ураган. Шпалера прекрасно выдерживает даже удержаться даже невозможно, на мостике сдувает. Так мне все-таки пришлось искусственно убавить уровень фонограммы здесь вот в этой записи, для того, чтобы можно было хоть как-то прокомментировать вот это вот событие, которое у нас бывает зачастую. Иногда не удается снять, потому что это ночью проходит. Но вот сейчас в дневное время, видите, как получилось. Насколько качественно сделаны шпалеры, насколько хороший материал, из которого они сделаны, зависит результат. Вы видели, как мотают эти помидоры, вы видели, как прогинаются шнуры под напором ветра. Хочу прям сразу сказать, что по итогам вот всего этого безобразия, ну, было, может быть, сломано пару пасынков и несколько помидоров всего упало. Стойко выдержали все эти посадки в эту непогоду. Даже вот здесь за кулисами уже, вот этим, который из шпалер, смотрите, грядка укрыта просто укрывным материалом, и она выстояла. А что же говорить там за остальными шпалерами? Сейчас вот уже шпалер с помидорами находится за продольный такой виноградный шпалер. И смотрите, еще макушки мотает вовсю, а здесь совершенно уже тихо. Вот преимущество самого шпалерного выращивания, размещения этого на участках. А уж как вы сделаете, из каких материалов, ну такой будет результат. После такого урагана я вот даже успел еще и обработать виноград подкормочным составом калийным. Но как-то, вот сейчас посмотрим, выйдем на природу, как-то не по себе становится. И вот что мы имеем уже в сумерках к вечеру. Ветер немножко успокоился, и вот такой зловещий закат. Ну, давно я такого заката не видел. Вообще настораживает. Вот такой ассоциации вот с теми самыми весенними морозными ночами, которые у нас случались именно вот после таких закатов. Что будет сегодня ночью, даже трудно себе представить.